Я перестал петь после того, как я когда-то Маша, спел. Я хочу записать это. И мне Настя только рассказала, типа, Ваня, не пой, это не твое. И после этого мне стало как-то так обидно, грустно. И тут мне недавно сказали, у тебя очень хорошо получается, когда ты поешь. Я такой, это мы? Да. Тебе вообще пофиг, как ты пьешь, и что об этом думают окружающие. Просто ты хочешь. Это про мартовских котов? Им тоже пофиг. Хочет, не хочет. Шумит. Я фотографировала, не бачила. Давайте про солнышко лесное. Да, давайте, хорошая песня. А кто знает слова? Мы так кусочками тут. Да, попробуем. Саша все знает слова. Всем нашим встречам разлуки высуждены, Тень запечатанных вот ручей ярдарно сосны. Светлым несмелым подернулись угли костра. Вот и закончилось все, расставаться пора. Милая моя, солнышко лесное, где в каких краях, светимся с тобою, милая моя, солнышко лесное, где в каких краях, светимся с тобою. Не утешайте меня, мне слова не нужны, слова не нужны. Мне потыскать тот ручей янтарной сосны, где вдалеке там краснеет кусочек огня, а где у огня ожидает, представьте меня, милая моя, солнышко лесное. Где в каких краях встретимся с тобою, Ну, просто ночью не спят, вот это не бачится. В каких краях? Ваня, Ваня, с надо.